Фух, я распаковала тебя, моя красавица. Ну что же, можно начинать снимать видео. Так, всем привет, с вами я, Оля, Джин-Джин, с вами Оля Джин. И я распаковала одну куколку. Вы даже не знаете, что это за куколка. Но это куколка Эах. И это... Сейчас, Блонди, 23 ушки. Давай, 23 ушки, кто же это? А точнее, глазки. Итак, сначала мы достанем одного милого существа. Мне еще купили киндер Мэхэ. И вот, кто мне дам бабосы. Посмотрите, какой няшка. Я положу ее в кукольный домик для кукол. Вот, готово. А теперь давайте, наверное, сейчас просто подставочку достанем. Так, подставочка вот такая. Так. Наверное. Карта. Да, вы уже поняли, что это серия «Через лес». Ну ладно, не буду медлить. Это Эшлин Элла. Вот такой вот фонарик и плащик. И это Эшлин Элла из серии «Через лес». Да, мне ее сегодня купили. И я очень рада. И, кстати, конечно же, я хочу посоветовать вам отличный канал Долиш Фокс. Она снимает очень клевые видео, я сама на нее подписана, она супер клевая. И как бы, что вам сказать, она сейчас проводит какой-то конкурс на 2 куколок. Ну, в одной коробке это Сет, Monster High, Тора и... Это... Тора и Кэти Нуар. Они очень клевые, я сама участвую в этом конкурсе и вам советую. Конечно, за эту рекламу этого канала мне никто не заплатит, но думаем. Просто думаем. Ладно, посмотрите, у меня есть как бы теперь Блонди Локс, который я все равно переодену в наряд другой. И Эшлин Элла. Конечно же, будет новый сериал. Точнее, 3-я серия нового сериала «Кукольная жизнь». Ладно. Что я вам хотела? Ага. Ладно. Всем спасибо за просмотр. Пока-пока.